Одним из приоритетных направлений для исследований в Казанском федеральном является разработка новых и перспективных материалов. Над этим в нашем университете ведется очень серьезная и кропотливая работа. Уже создано несколько суперлабораторий совместно с зарубежными коллегами. Активно ведутся исследования в этой области, привлекаются новые силы. И это уже дает свои результаты. Внимание на разработки КФУ обратили крупные отечественные производители и в первую очередь знаменитый на весь мир КАМАЗ. На и мы определились, в каком направлении, с каким материалом нам работать. И это рано или поздно это улица конкретных договора. Тем более, что, почему мы так мы говорим с оптимизмом, буквально за последние полгода мы заключили три договора. Да, суммы небольшие, пока там 4 миллиона, 2,5 миллиона, 2,5 миллиона, пока вот 9 миллионов три договора, но учитывая, что КАМАЗ очень только заключает договора. То есть, Набережно-Челнинский институт далеко не новичок в разработке новых материалов. Тот же КАМАЗ уже использует их ноу-хау при производстве грузовиков последнего поколения. Речь идет о звукоизоляционной обшивке, заинтересованы на автозаводе и в другой разработке ученых института в броне для военной автотехники. Нескромный опыт челнинцев в сотрудничестве с реальным сектором экономики привлек и другие российские вузы. Открыть совместную лабораторию на базе набережной Челнинского института КФУ хотят ученые башкирского и Тольяттинского Университетов. Ни много ни мало мы хотели бы построить на базе э, Казанского федерального университета в Набережных Челнах некой э, узнаваемой лаборатории со своим лицом, э, не с лицом Руслан Завидовича Валиева или моим лицом, а своим лицом, которое бы представляло э, Казанский федеральный университет на э, высоком уровне э, в рамках публикации соответствующие уровня, активности международной на конференциях, на митингах и так далее. Другая, не менее важная цель создания совместной лаборатории – это привлечение нового поколения ученых. Кому как не молодежи внедрять инновации в производство. Александр Александров, Руслан Руманов, Универньюз.